Сражайся с честью, друг. Раухоу! Сила и честь, друг. Привет. Да победит Сильвана. Нужно подойти поближе. Достаю слишком далеко. Возвращайся с победой! Сила и честь! Да будут всегда остры твои клинки! Yeah.
слишком далеко. Что теперь? До свидания. Отрекшийся.
подойти поближе. Нужно подойти поближе. Ралхоу, Зарду! Приветствую! Ступай с честью! Что такое? Не верь! Отрекшиеся, мы убьем всех, кто встанет у нас на пути. К
спрячем. Мы отрекшиеся. Мы убьем всех, кто встанет у нас на пути. Yeah.
Какая радость в этом проклятии! Я не всегда была королевой Банши. А мои подданные не всегда были отрекшимися. Давным-давно к этим землям относился и Северный Лордерон, которым правил король Тирена Сменитив. У Тиренаса был сын, Артас. Артас. От одного звука этого имени я начинаю дрожать от ненависти. Артас, совсем еще мальчишка, добыл проклятый меч, ледяную скорбь. Этим мечом он убил собственного отца и уничтожил все живое в королевстве. Я приняла смерть от руки Артаса, когда он со своей армией разграбил и опустошил мою родину, Кельталас, и убил моих людей. С бездушной жестокостью он отделил мой дух от тела и воскресил меня как Банши, воина армии Плети. Такая же судьба ждала всех жертв Артаса. После смерти их воскрешали в виде безумной нежити, но и Артас не был неуязвим. С каждым днем его сила и власть над волей проклятых ослабевала. Я воспользовалась его слабостью и нанесла удар. Но в тот судьбоносный час мой враг избежал своей участи, скрывшись в ледяном Нордсколе. Артас сбежал из Лордерона и утратил власть над всей нежитью, которую когда-то поработил. Вернув свое тело, я освободила слуг Плети. Так, благодаря безжалостности Артаса, человека, которому суждено было стать королем-личом, появились отрекшиеся. Нашей целью, единственной мечтой, было уничтожение короля-лича. Мы вошли в Орду и ступили на долгий путь к отмщению. А теперь король-лич мертв, и мы вернулись. Те, кто всю жизнь звал эту землю своей родиной, продолжают звать ее так же и после смерти. Но люди Альянса не признают наших прав. Они утверждают, что это их территория, и смеют оспаривать первенство основателей королевства. Они никогда не получат эту землю. Никогда! Лордерон принадлежит отрекшимся. Так было и так будет всегда. Кто мы, как не рабы вечного страдания? У меня нет времени на игры. Мок-ра! Береги себя! Некуда класть!